Чучело-мяучело. Какого фига ты вылез, скажи мне, а? Ты же спал. Вот на 10 минут тебя нельзя оставить, чтобы мусор выкинуть. Иди сюда. Ты красавчик. Ты герой моей пьесы вообще. И что, купать тебя теперь, мыть? Что с тобой делать? А, Бичуганск? Рыся, я-то думала, ты сознательный. Васю закрыла, а тебе поверила. Как так можно, а? Ой, ты как шиншилла в пыли купался, наверное, да? Да, тебе весело было? Весело. Ты прекрасно провел эти 10 минут. Тебе хоть стыдно?